Я с уважением отношусь к календарю, с уважением отношусь прежде всего к нашим клубам, поэтому э, главное, очень важно, чтобы наши интересы пересекали. Значит, для того, чтобы немножко было лучше подготовиться в национальной сборной, особенно не понимая, какие погодные условия будут, я понимаю, что это для всех одинаково. Ну, и я как главный тренер, если у меня есть хоть какая-то возможность что-то сделать лучше для команды, значит я буду пытаться это сделать, буду предлагать и буду бороться за это. Поэтому мы можем, в принципе, если мы сможем передвинуть немножечко тур, э, не весь тур, а, а те команды, которые образно должны были играть в воскресенье, сыграют в субботу или в пятницу или в четверг, значит, у нас появится окно для того, чтобы мы могли раньше собраться, и остальные уже ребята, которые играют э, в Европе, значит, подъедут, когда у них э, закончится игры на следующий день прилетят. Мы где-то, может быть, рассматриваем сейчас провести сбор не в Украине, а уехать, если будет достаточно времени для того, чтобы хотя бы иметь там 5-6 дней для того, чтобы можно провести э, микроцикл тренировочный и подготовить лучше команду. И больше прежде всего связано это с условием, потому что найти место, где будут лучше поля, найти место, где все будет удобно, компактно, и это будет недалеко от Хорватии.